Прощать бывает нелегко, но для души то облегчение. И вот сегодня день такой, прощенным назван воскресенье. И нужно попросту простить, ведь это лучше, чем прощаться. Клубок обиды распустить и впредь уже не обижаться. Простим друг другу все обиды, оставим в прошлом их, друзья. Забудем ссоры, огорчения, да злые горькие слова. Родных попросим о прощении, а их самих в ответ простим. Во всем сегодня повинимся, обиду в сердце не таим. Красоты, любви, добра, радости, душевного тепла, успехов в честь святого дня.